Модернизация станков ЧПУ, произведенных еще в СССР, это быстрый и выгодный способ повысить эффективность эксплуатации оборудования и как результат сократить расходы и увеличить прибыль. Модернизировать ЧПУ несложно при помощи специальных модулей, и сделать это можно самостоятельно. Процедура проста и не требует специальных навыков, а техническая поддержка позволит оперативно получать ответы на любые возникшие вопросы. Наши изделия установлены и успешно эксплуатируются на нескольких тысячах единиц оборудования, такие как токарные станки с УЧПУ НЦ-31, МС-2109, а также УЧПУ 2С-4265, 2П-22, 2У-22. К настоящему времени эти станки и морально, и физически устарели, но многие из них до сих пор используются. Тому есть причины. Это и финансовые вопросы, и простота эксплуатации, большое количество ЗИПа, множество наработанных технологических программ и обученный персонал. Замена программных модулей ликвидирует сбой работы электроники, позволяет осуществлять пакетную загрузку управляющих программ сразу для группы станков, добавляет возможность связи с компьютером, обновляет изношенную клавиатуру и кинескопные мониторы. Все это возвращает устаревшее оборудование в рабочий строй. Проходившая в Москве выставка «Металлообработка-2016» подтвердила живой интерес у посетителей к модулям для модернизации УЧПУ. Привлекательной оказалась и цена. Например, модуль программного управления НЦ-31 можно было приобрести прямо на выставке по цене чуть более 60 тысяч рублей. Посетители также отметили простоту замены электроники. Старая УЧПУ извлекается, на ее место на родные разъемы устанавливается современный модуль. Перемонтаж разъемов не требуется, что ускоряет процесс установки. Среднее время установки модуля составляет от 1 до 2 часов. Наши специалисты помогут подобрать наиболее приемлемый для вас вариант модернизации, от частичной замены электроники до полной модернизации станка. Все модули есть в наличии на складе.